Добрый день. Пришла в ремонт машинка Ивона кафе Романтика с заклинившим сломанным редуктором. Пришлось его перебирать. Я столкнулся с проблемой установить нулевую точку. Долго мучился, пока методом тыка не вычислил эту точку. Вот так должна стоять шестеренка. Может, кому-то будет интересно, чтобы не тратить зря времени, воспользоваться этим видео. Машинка вот такая.